Достаточно в низкой интенсивности конкуренции находится, благодаря тому, что они набрали базу пользователей в начале своего проекта. Одна из последних новостей, кстати, Ливия правительство угу. намерено заблокировать Facebook. Вот. Ну, То есть это риск правильно? Частенько бывают такие. Да, идеи. это риск. Я не думаю, что это большой риск для Facebook, потому что Ливия не является таким серьезным рынком для этого глобального проекта. Ну не только Ливия, а вообще Северная Африка. Ну, Но тем не менее, рис, риски остается еще несколько миллиар миллиардов пользователей, да, то есть могут быть какие-то проблемы с локализацией проекта, с присутствием в какой-то стране. Очень часто проекты, которые направлены на монетизацию, в некоторых странах им сложно собирать деньги с желающих купить. Да, особенно ä, в Украине, да. где люди не привыкли за что-либо платить в интернете. Особенно здесь, да. да. Александр, не только а вот вы бы купили мараз, акции Facebook при размещении. Акции Фейсбука? Да. А, ну, если бы я знал, кому их вообще? продам дороже, купил бы. То есть, знаете, в инв... В таких вот спекуляциях есть принцип, да, там, кто последний, тот, ну, а дальше допишите сами. То есть, если я знаю, кому я продам их, и я не окажусь последним, да, кто купил эти акции, все нормально. То есть, вы больше так спекулятивно рассматриваете? Абсолютно. То есть, любая покупка акций, это, знаете, брокеры любят рассказывать, что это инвестиции, но я не могу понять, какие инвестиции, когда ты не можешь влиять никаким образом на деятельность компании. Мы подготовили вместе со специалистами топ-5 рейтинг украинских интернет-ресурсов. Вот и предлагаем вам посмотреть и тоже давайте оценить посмотрим. нашу работу. Да, давайте я вот прокомментирую. То есть на первое место у нас вышел вот довольно неожиданно, может быть, может быть ожидаемо сайт EXUA. Дальше у нас такие более традиционные сайты, вот вы можете видеть, да, это и Бигмир, вот, вот у нас потом Розетка, Розетка как интернет магазин, да, но он тоже мы оценили, ну наши эксперты оценили его довольно высоко, то есть mm -hmm. около 20 миллионов долларов. Потом IUA и правда вот. Как вы считаете, вот эта оценка, она где-то близка к адекватной или, возможно, заниженной? Мы видим, что у нас EXUA оценили более 50 миллионов долларов. Mm, ну, не знаю. Честно говоря, проект EXUA, там достаточно большое количество законодательных рисков, мне кажется, связанных с этим проектом. То есть... Э как На данный момент... Ну, то есть, может быть, вот как там была судьба, был там до, до этого сайта еще один подобный, да, вот uh -huh. там, он за закончил свое существование не очень хорошо, а вот подобный сайт, да, вот потенциально как объект инвестиций, он мог бы заинтересовать кого-то. Ну, мне сложно оценивать с точки зрения инвестора, с точки зрения построения бизнеса, бизнес-модели. Проект сделан очень грамотно, mm. с акцентом на основные сервисы и э, проект, которому удалось достаточно быстро набрать ту базу пользователей, критическую, которую, э, которая раскручивает этот проект без особых затрат на маркетинг. То есть это вирусный проект, о вот. нем все знают. Довольно, довольно удобно. Поэтому и название такое короткое, и запомнить достаточно просто. Максим, а скажите, вот мы затронули тему политического влияния, политических рисков. А насколько эта тема актуальна для Украины? Потому что у нас есть оппозиционные ресурсы, угу. та же ну, украинская, правда, украинская правда, корреспондент. А вот, а ли, как бы опасность, закладывается ли такой риск, вот, как вы считаете? Ну да, это как в любой маркетинговой концепции, если делается подход к маркетинговой концепции грамотно, рассматриваются риски с точки зрения политики и возможные изменения в законодательной базе. В данном случае у нас риски какого-то влияния со стороны государства, которые тоже нужно заложить при выборе тематики интернет-проектов, в которые хочется инвестировать. Или если он уже существует, тоже учесть этот риск. Угу. А вот как вы думаете, насколько вероятно, что какие-то из наших сайтов достигнут масштаба России? Масштаба России сайтов. Потому что вот при составлении, кстати, этого рейтинга обратили внимание на интересную вещь. Все э, топ-сайты, да, все равно это или российские, или зарубежные. То есть, начиная от Google, Контакт, Одноклассники, дальше. Да, и только да, вот да, в первой да, десятке да. буквально только, только один наш сайт оказался. Вот, как бы, нет ли тут конкуренции? У нас язык, язык один. Uh -huh. Да, и теоретически любой российский сайт имеет больше аудиторию стартового. Да, здесь действительно украинским проектам придется достаточно сложно, потому что в интернете нет такого разограничения. Украина-Россия скорее это русскоязычное пространство да, является именно. рынком. Вот и абсолютно четко также, если появляется лидер в категории, естественно, у него и бизнес-модель сделана таким образом, что есть постоянный приток наличности, он использует эту наличность, может и поглощать конкурентов и сбивать интенсивность конкуренции в своем рынке. Максим, а вот у нас есть мнение, этот рынок. Максим, у нас есть мнение Сергея Коркина, исполняющего директора Connect.ua относительно вообще, ситуации на украинском рынке. Если рассматривать нишу социальной сети друзей, но в классическом понимании, такой как ВКонтакте, Фейсбук, то выжить в Украине подобной сети какой-то нишевой, локальной невозможно. Выжить возможно только если найти какую-то нишу. В свою очередь, мы нашли эту нишу, мы сконцентрировались больше на знакомстве и флирт. Вот. И именно ну, в этой нише мы конкурентны, в этой нише мы растем. И, ну, но есть еще другая сторона. Сейчас на рынке очень мало денег в Украине, ну, поэтому мы три месяца назад вышли на российский рынок с проектом flirt.ru. Вот. В принципе, это полный аналог Connect.ua. Вот. И но мы будем развиваться на рынке России. Да, абсолютно вот он. на 200% согласен да. с его мнением, потому что один из проектов нашей группы компании – это тоже нишевая социальная сеть. Я верю, что проект в интернете может быть успешен только либо, если он нишевый и очень четко направлен на потребности какой-то нишевой целевой аудитории, либо когда он полностью универсален. Такая логистическая бизнес-модель – это как проект ВКонтакте и Фейсбук. Uh -huh. вот, а что-то посередине, полунишевый и полубольшой, вот это не будет успешно. Некоторые предприниматели делают проекты, как бы тестируя бизнес-модель, потому что фиксированные затраты у нас в стране действительно низкие, uh -huh. для того, чтобы потом его э расширить на глобальный рынок. Но тут тоже есть нюанс. Возможно, потратив то же самое время тех же самых людей, которые сидят тоже в Украине, но выходя на рынок другой, можно добиться гораздо большего, потому uh -huh. что э и больше раз развита оплата через карточки, интернет оплата, оплата через интернет, чем у нас и больше вообще развит интернет, больше развит рынок. А то вот, вот под тут Яндекс, это дилема. Под Яндекс у нас на Украине создается что-то, потому что Яндекс, насколько мы знаем, официально заявил о том, что они намерены провести IPO. Угу. Это в принципе быстро растущая российская компания. Вот под нее создаются на Украине проекты. Ну, такой проект как Google и Яндекс он вряд ли заинтересован в покупке базы пользователей, то есть это те проекты, которые растут, это поток инноваций. Которые, какие-то из них превращаются в постоянные сервисы mm -hmm. То есть, мне кажется, у них такая бизнес-модель Ориентированный mm -hmm. на бренд, тоже важно Если говорить о перспективах Вы можете оценить перспективы украинского рынка, интернет-рынка? Украинский рынок развивается Украин... База украинских пользователей интернета уже превышает пользователей интернета Во многих серьезных европейских странах Такие, как Дания или Финляндия. Поэтому этот рынок уже существует. В интернете не работает правила. Кто пришел последним, тот и победил. Если кто-то настроен на инвестиции в интернет, то это нужно делать уже сейчас и зарабатывать ценности, инвестировать в факторы стоимости. В последнее время ходят слухи на рынке о появлении интернет-пузыря. Номер два. Александр, Номер что два. вы об этом слышали? Ну, как-то есть такое известное правило, да, что каким бы ни был предыдущий пузырь, всегда можно надуть новый. Да. Я, так вижу, сейчас очень активно этим занимается. Вот у нас есть график, да, о том, вот тот же Facebook очень хорошо иллюстрирует mm -hmm. тот же пузырь, да, вот как это было 10 лет назад. Создавались сайты, mm -hmm. множество сайтов, вот, раскручивались их, и вот дальше там уже как сложится, да, сложилось плохо у большинства. А вот Facebook очень похоже. Да, в 2004 году он там стоил буквально небольшие деньги. Сейчас вот последние оценки достигают там, 50 миллиардов долларов. Вот сейчас было зафиксировано, он даже преодолел, там, дошел до 70 миллиардов на таком вторичном рынке. Uh -huh. акции не на бирже крутятся, скажем так, по, по договоренности. Вот. То есть такие сумасшедшие оценки даются. Вот. И вот, вот это наталкивает как раз на подозрение о том, что все-таки это очередной пузырь. Да, вот мы видим, да, еще в 2004 году. Просто тут, uh -huh. да, как, как, как и Еверест прям. Гора такая. Вот, вот интересно, да, конечно, сейчас там Цукерберг называл, что он хочет там и 100 миллиардов оценку, да, но, как мы знаем, всегда подобные проекты, да, они, конечно, могут и достичь этой оценки, но вот что потом будет? Вот как вы считаете, если тот же пузырь, да, О, тот же пузырь Фейсбука лопнет, Охладеет ли интерес вообще к интернет-бизнесу? О, я думаю, это разочарует многих. Но вот, мне вот кажется, так. стратегия Facebook: чтобы дотянуться до облаков, нужно тянуться к звездам, что они демонстрируют. А у них, такой, у них конечно, здоровье. А, а он вообще что есть уже? То есть есть уже интернет-пузырь? А, ну, вряд ли он может быть. То есть для создания пузыря нужно, скажем так. Так он э... есть или нет? Сейчас нету. Нет. Для этого нужна массовость. Не может быть пузыря без массовости. Пока Facebook. Да, признаков продается... 90-х годов. Да, вот когда, когда было, было, знаете, когда любой там обсуждал, когда вот э, когда там любые люди, которые угу. даже не связаны с рынком, обсуждают, какие акции выросли какие а нет, вот это пузырь. Да, вот как он, у нас было в Украине там до, в 2000-х В очереди году. за хлебом бабушки будут обсуждать положение да, да, в Connect UA. Да, да, да. Вот, это вот, это как было в 90-х годах в Америке, я так понимаю. Да, правильно? так не только, это это повторяется да. всегда. Вот, Были там известный пример такой, когда там один из э, знаменитых спекулянтов да, продал свой ликвид свой портфель акций э, еще в 20-е годы перед Великой депрессией, когда узнал, что мальчики, которые чистят обувь, обсуждают акции, то есть он услышал это и угу. понял, что нужно продавать. Интересный индикатор. Вот, да, очень хороший индикатор. Вот здесь пока этого нету. Пока люди как-то говорят о том, что да, пузырь может быть, но это не те разговоры. Должна, должна быть уверенность. Когда у всех будет уверенность, да, что это здорово, вот тогда уже это может быть пузырь. Александр, а какая-то есть информация на форумах, возможно, вы что-то слышали, читали? Ну, на форумах люди разные вещи говорят. Тут вот я так прослеживаю форумы, да, вот в том числе о нашей теме, да, тут разные мнения есть, да, вот принято, скажем так, я вижу уже. А, точка зрения есть такая, да, что нам а, вот эти виртуальные активы, да, они вот пытаются заменять реальные активы, да, то есть уже есть... Там, в том же скайпе мы можем разговаривать и видеть человека, да, то есть мы не обязаны даже с ним там да. жувиться. И масса всего, да, те же там какие-то интернет-знакомства тоже уже, люди как-то переключают сюда. И вот один из пользователей очень очень так, ярко как сказал. Далее в экстремальном варианте возможна ситуация типа пользователи Фейсбука, все виртуальные миллионеры массово мрут от голода, потому что фермеры продают им виртуальную еду за виртуальные доллары. Вот, скажем так. Другое мнение довольно, конечно. То есть, есть есть еще опасность вообще перейти в виртуальную ну, вот, жизнь? Вот, собственно, да, то есть, забыть о реальном мы, мы видим массу примеров, да, там монетизация, деньги, интернет-проекты, да, но деньги-то все равно где-то из реальной, валюты, реального там. мира должны браться. В реальном мире должно что-то производиться, там, либо услуги, либо, там, то есть, либо продукты. Да, то как... есть, по сути, в, интернет, в социальных интернет-сетях материальным базовым активом является человек. Человек, да, но человек это как? Его уж не продашь, хотя, в принципе, ну, самарийские пираты на тратить. этом сделали бизнес неплохой, да, берут... Как продают и покупают человека, да, да? у них же даже биржа есть, где эти акции, где эти компании привлекают деньги, mm -hmm. вот эти, которые занимаются этим пиратством. Вот такие вот варианты. Виртуальные? Да, да, вот очень интересно, то есть я, я, я готов вложить в это деньги. По крайней <связь> мере, это выглядит более стабильно, <связь> чем <связь> некоторые интернет-проекты. Итак, мы переходим к нашей традиционной рубрике программы детектора рынка «Блиц-интервью». А, Максим, вы верите в светлое будущее украинского интернет-рынка? Да, верю. Я чувствую оптимизм на рынке. Принесет ли радость инвесторам вложения в Mail.ru Group? Многих очень обрадует, да. Вы бы купили акции в Facebook? Да. А, как вы считаете, волнения в Северной Африке повлияют на фондовые рынки? Знаю, не скажу. Вы используете нечестные методы интернет-маркетинга? Нет. А, дякую, Максим. Дякую, Александра. Спасибо. Отож, ми дійшли висновку, що попит на інтернет-активи викликаний об'єктивними причинами, а саме відсутністю цікавих інтернет-ідей. Крім того, ми з'ясували, що поява інтернет-бульбашки не підкріплена конкретними фактами, тому можна сміливо інвестувати свої гроші в цікаві інтернет-проекти. З вами був Петро Шевченко. До нових зустрічей.